Короче, смотрим на голубей. Тут у нас происходит какая-то драка. Или уже не происходит, смотрите. Это, короче, главарь их. Вот, он следит тут за этими, за порядками. Вот. Каждого голубя он прогоняет либо в крыло, либо под крыло клювом, либо еще куда-то. Он тут еще со вчерашнего дня. Вот. Он, я так понимаю, ничего не боится. Можем это проверить. Вон, смотрите, не боится, пожалуйста. Остальные голуби улетают, он такой крутой, можно так сказать. Да, голубь? Ну куда пошли, молодой человек? Нам хлеба дать? Он, видите, вообще не боится.